Вот так коммунальная служба наводит порядок. Приехали, разбросали весь мусор. Бонь стоит нестерпимая. Чтобы Подскажите, кто отвечает за эту уборку? Потому что второй день ребенка нельзя выпустить на улицу, это воняет, но да, все вон... Да, я завтра с отпуска выхожу, я была в отпуску. А зараз зар... я ходила, знаешь, зараз приходят и все убирают.